Тіло минулого тижня до білгородністровського відділу міліції надійшло 226 заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них 11 злочинів розкрито по гарячих слідах. В ніч з 20 на 21 травня у селі Бритівка Білгородністровського району сталося жорстоке вбивство, яке по гарячих слідах одразу було розкрито працівниками Білгородністровського відділу міліції. 21 травня до міліції із заявою про зникнення своєї сестри звернувся мешканець села Чаркеси Білгородністровського району, який заявив про те, що ввечері 20 травня його сестра пішла з дому до свого колишнього співмешканця, аби поставити йому у та додому не повернулася. Екстрено було зібрано слідчо-оперативну групу, групу документування та оперативний підрозділ, які виїхали за вказаною адресою. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили у селі Бритівка в одному з приватних будинків тіло 20-річної дівчини. Оперативними мероприятиями, проведеними був встановлений гражданин села Бритівки. В той же день він був задержаний, доставлений в органи міліції. При опросе он отказывался и не признавал то, что он имел отношение с погибшей, то, что он знал ее. Но впоследствии признал всю свою вину целиком и полностью, написал признательное, признательную явку. Ему на данный момент предъявлено обвинение и по решению... Судам арестований, знаходиться у нас в ізоляторі временного содержання, як повідомлялося раніше, 28-річний чоловік нещодавно повернувся додому із психіатричної лікарні, де проходив стаціонарне лікування, пов'язане із психічними розладами. Наразі причини вбивства з'ясовуються. Причини ми зараз встановлюємо до кінця, але предварительно можу сказати, що чоловік, який являється. причастным к убийству, он нервно неуравновешен и имеет проблемы с психикой. Ну, он будет, турболизм. он будет направлен по решению, будет направлен на судебно-медицинскую экспертизу, причем комиссионную, комиссионную, и будет принято решение уже по лечению этого человека. Uh -huh. То есть есть такая, скажем так, Невозможность, как правильно называть, что если он был психически неуравновешенный, то может избежать, да? Ну, это все суд будет принимать. Суд будет решать, да? Да. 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 Наша задача выполнена на данный момент. <как> мы его задержали, предъявили обвинение. Он признал свою вину. Вот. И э, мы направим его на судебно-медицинскую экспертизу. 7. По результатам судебно-медицинской экспертизы будет уже суд принимать решение его арестовывать или на принудительное лечение уже будет вариант за судом. Чи на заборону заняття рибним, звіринним або іншим водним добувним промислом, жителі Білгород Дністровського району продовжують займатися браконьєрством 18 травня, близько 4-ї години ранку на березі Шабалацького лиману працівники міліції затримали трьох жителів селища Сергіївка, які займалися незаконним виловом риби. У них вилучено 308 кілограм риби, отеріли та знаряддя для лову. Сума завданої шкоди становить майже 250 тисяч гривень. Порушено кримінальне провадження за ознаками статті 249 – незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. За скоєний злочин чоловікам загрожує покарання у вигляді штрафу до стану оподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на термін до трьох років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. На цьому тижні у білгороді Дністровському відбувся виїзний особистий прийом начальника головного управління МВС України в Одеській області генерал-майора Сергія Рєзнікова. Не за горами відкриття літнього відпочивального сезону, тому безпека громадян в цей час має бути максимальною. Тому на період літа передбачається залучити до роботи спецрозділ Беркут та ППС, яка завдяки програмі Безпечна Одещина екіпірована для роботи всім необхідним. усиление охраны общественного порядка мы дополнительно будем до полутора тысяч привлекать сотрудников с других областей. Об этом мы уже обратились к министерству. Соответственно, на Белороднестровский район будет добавлено согласно той штатной заявке, яку начальник міліції подготовит на головне управління. Генерал-майор одразу після особистого прийому громадян зустрівся із представниками засобів масової інформації Білгорододністровського та відповів на їх запитання, а також розповів про особливості роботи дільничних інспекторів у сільській місцевості. Після оптимізації штату закращення, яке пройшло у нас в МВД, і 30% були закращені. нет такого большого в штате количества людей, чтобы мы все населенные пункты могли обеспечить участковым инспектором милиции. Увы, нагрузка, даже определенная участковому нагрузка населения, которую он должен обслуживать, это, по-моему, 2500 человек, да? 3,5 тысячи человек, прошу прощения, бывает в три раза выше на сегодняшний день у отдельных участковых, чем, ну, конечно же, это сказывается на качестве, на реагировании, на а вообще на определенных сложностях в работе участкового инспектора. Если нагрузка, та, которая раньше на трех э, участковых, то есть э, тот вал э, заявлений и сообщений, которые ранее получал участковый, уже меньше не стало абсолютно, и тех проблемных вопросов. Нет социальной реабилитации вышедших с мест лишения свободы, а это его подучетный элемент, который он должен с ним работать. Есть очень-очень много вопросов. У нас участились случаи краж квартир в выходные дни. Расскажу, как происходит... Кража и проникновением в квартиру. Дабы не допускать таких случаев, не допускать проблемных вопросов по э, утрате имущества. Пожалуйста, это к ЖЕКам относится, к органам местного самоуправления. Необходимо своими силами за счет бюджетных денег, за счет денег жильцов устанавливать кодовые замки на дверях. Это в первую очередь. В лучшем случае, домофоны, которые предотвращают попадание преступного элемента в помещение, в подъезды и в свою очередь в квартиры. Происходит это следующим образом. Если дверь парадного входа не закрыта, они проходятся по квартирам, прозванивают квартиры. Если никто не отвечает, никто не подходит к двери, значит, применяются отмычки, применяются специальные снаряжения для того, чтобы открыть, взломать дверь без особых признаков и войти в квартиру и ее ограбить. Поэтому э, обращаюсь к жителям, в первую очередь города Белгородницросского, обращайте внимание, кто прозванивает вас, кто э, обращается с э, предложением о риэлторских каких-то услугах, о рекламных каких-то услугах, звоните сразу в дежурную часть о том, что произошел такой случай. Дежурную часть городдела. И еще один вопрос. Вопрос касается мошеннических действий определенной группы лиц, которые уже задокументированы нами по э, прошлым годам. Э, ситуация в следующем. Как правило, звонят на мобильные телефоны родственникам, родителям, близким родственникам и сообщают о том, что их дети находятся в органах милиции или же в ДТП попали. Для того, чтобы решить вопрос и вытянуть их с милиции, так называемую, освободить, или же решить вопросы по ДТП, они предлагают возмещение вознаграждения в сумме там, от 3 до 10 тысяч гривен. Некоторые люди, не зная произошедшего, и проплачивают эти деньги. Как правило, эти деньги перекидываются на карточки банковских установ, перекидываются на карточки телефонных операторов, пополняются счета. Не надо этого делать, надо проверять. Первое, это надо позвонить, узнать состояние местонахождения вашего родственника, где находится и какие обстоятельства его сейчас э, придерживают. Если действительно подтверждается, что он в органах правосудия или в милиции, необходимо связаться с дежурным по тому органу, где он находится. Это в Белгороднестровске, это в Авидеополе, это в Одессе. И вам дежурные... Смена может предоставить возможность пообщаться с участковым, который его пригласил, или сотрудником розыска, или следователем. Тогда у вас будет четкая информация о том, что ваш родственник действительно находится в милиции. Если же он находится, как объясняют иногда мошенники, по ДТП на улице, на дороге, обязательно пообщайтесь с сотрудником ГАИ, который там находится, на месте сотрудник ГАИ должен представиться, э, сказать свой номер жетона, фамилию, имя, отчество и должность, где он работает. Таким же образом вы можете прозвонить любую дежурную часть или 102, спросить, есть ли такой сотрудник милиции. Если такой есть, значит есть проблема, надо выезжать. Ни в коем случае никому не платить денег, вознаграждения, потому что это все решается только В суддєвному порядку за адміністративні правопорушення до чергової частини Білгородністровського міського відділу міліції доставлено 27 осіб. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.